далеко, да? Я с подсосом просто, чтобы это, смесь. Сейчас вода течет, ноги намочил. Я вижу. Дай сделаем кадр, как будто я уебался и готов нахуй.
Хорошо. А ты расстроился, ничего нету. А я вот где Женька идет рядом стал. Мне кажется, там даже лучше. Тут Здесь? у тебя лучше, да. Здесь жижа, а там травка. Травка кончилась. Ну чё, Диман, на ровном месте. На ровном месте встал. Ну есть шанс. Неплохо. Давай, что, жми. Или ты не будешь жать?
стой, стой. Мост сюда. Давай чуть назад. Сидишь, хотя просто рулишь. Ну, я думаю, так. Они с утра будут отваливаться обычно. Ну, не всем. Ну У меня да. гуры нет, мне вышибает руку, я пальцем уже выйду. А мне еще приходится, ну сам видишь. Лавировать, Да. То на дереве, то там канал не достаешь до земли. Все. Давай, жопу поднимешь, тогда хорош. Опять нихуя не вылазит. Еще давай туда, по елке к той подтягивайся. Куда, блядь, аккумулятор разрядил? Все, у нас больше нет, ребят. Я вот только подпилил, остальное ломал уже. Блядь, что не уперлось? Правую сторона там свободна. Давай, Дэн. Сюда, налево колеса, налево и выходи. Давай. Сейчас перескочит березу. Где? Сейчас березу приедет. Вот сволит. Смотри, что ты держишь, сволит. Давай, тяни. Казалось бы, да, хуйня, блядь, да? Ну в болоте это пиздец. Да все, колеса залезали. Каждая веточка вот такая будет держать. Я просто, блядь, все, так. Все, сейчас он выйдет, вот придет и все. Все. Давай, нет, не останавливайся, подожди, там еще.